Да, Великсон, нахуй. Да ебал, блядь, это снайк, и со снайком всегда летаю, нахуй. Пиздец, блядь, так и не сыграю снайк, блядь. Да сыграешь, что зайдешь, еще раз рубанем. Да не видел никого. Фил, давай, смотри вверх, у тебя... Смотрю. Эй, Макс. Ставлю, что у тебя. Есть, да? Нету. А что ты прыгаешь куда? Ну это, чтобы не подстрелили, короче. Да ты задолбал, я думал, ты вверх полез. Я уже перестаю вверх смотреть. На Б, короче. Ой, это Б, не. что ли? Фил убежал, он, наверное, к тебе идет, может, через вверх даже. Одного я ёбнул, блядь. Нет, по мне девчонка с ушами стреляла. Нормально, блин. А, их же читер, я забыл. Это, мне кажется, нужно кикнуть воина из клана, он всех поубивал, блин. Подрубил точно. Мясо не оставил. Нет, жалко. Они сами побежали. А смерть? А, пусть тупи. Смотри, Макс, вход, не убегай. Мне вход неудобно смотреть. Идут. Идет, подходит один. Дали там еще один Да, херак. я видел, но мне дали перестрелять его. Он там бегает. И что, больше желающих нет, что ли? Так, я выйду. Выходи. Еще Еще сзади. Еще. Не я, ну. Еще вдали, Фил. Не вижу. Он вдали, Ой, да он вроде в поезд заскочил. Слышь, Фил, прикинь, вдвоем исковали штурмануть. Ой, втроем. Там на длине есть справа. Один уходит. уже. Кикнуть хотят, конечно. Блин, я не могу сейчас нажать. Бля, еле нажал, короче. Ты нажал. Да они задолбали, они вверх не ходят, блин, я вообще-то стою, Они блин. кокса, Для они них, упали блин. с двух сторон и пропустили, что к ним Сайган в спину подобралась в упор, короче. Первый даже, наверное, обосрался, когда первый выстрел. Она оборачивается и видит, короче. Сейчас, Макс, секунду, блин, я застрял. Блядь, сзади нас обходят. Сзади это где? Где поезд? Удали. Макс, ты что здесь лазишь? А я решил подобраться. Меня с дробаша в упор не убил. Я слышал. То Вальтер был виноват, теперь Г3 виноват. Там тебя опять воин обходит. По мне стреляли. Быстрее, Макс. Я ж не могу ускорить. Еще филе. У поезда вдали. К вам идет, блин. Справа. Так больно. Кто не дострелял? Да, блин, что-то не умирал он. Я в него и так раз 5 попал. Что? Ну я лучше так сделаю. Ты видел, что я практически без жизни от него убегал. А тебе повезло, что у него патроны кончились. Ну, пошли со мной, стали лазить наверх. Я иду. У меня гости сейчас будут. Зона? А, слышь, так нечестно, она не прицел сделать. Сверху. Выпрыгивает, выпрыгнула. Ой, ты, Макс, разряжает. А, все, уже некому. Пацаны, похоже. Блин, ну так нечестно, конечно, блин. Она мне прицел сбила, я в голову не попал, и все, и конец. Я отвлекся, короче, совсем. Ладно, сейчас я такой ошибки не допущу. Да. одной пулей, сука. А, у него тоже сайган. Да. Пыр. Налить пока пивка? Инфоиз забежал. О, кто-то подо мной умер прям. Ты чё, блядь? Я услышал, да. Ой! Нормально. Бух. Потом попал и в эту спину, короче, в башку. Да, убил голову. Она прям под тобой стояла, когда по мне стреляла. А, я, блин, я отвлекся. Я по поезду, блин, начал стрелял, а он резко выскочил. Он 3 на 3 слышал. Нормально. Блядь, дали есть, да? Еле живой, но прошел. О, гасит дали. Он у меня здесь, на Б пошел. Доставай дроби, короче. Что хочет, когда сайган, у меня русский. У меня китайская, у меня русская. А, прошли. Сколько? Не видел? Один точно. Остальных не видел. Пацанам там просто мясорубку устроили жесточайше. Трое с двух сторон летело, с одного исход.